Это Уфа. Здесь живут замечательные люди, которые каждый день спешат по делам, а в выходные они отправляются за город, чтобы отдохнуть. Жаль лишь, что мало информации, и часто жители Уфы сталкиваются с проблемой, куда поехать и что посмотреть рядом с домом. Но выход есть! Из Уфы на выходные. Инструкция по уикенду. Всем привет, меня зовут Валерий Кузнецов, и это «Из Уфы на выходные», наша инструкция по уикенду. Продолжаем исследование национального парка Башкирия, и сегодня у нас на очереди Юмагузинское водохранилище. Итак, в путь, дорогие господа. Если по Нугушскому водохранилищу мы катались на катере, то здесь пересели на моторную лодку, скорость которой куда выше. И вот все замелькало, прямо как в калейдоскопе. Не успели отчалить, а плотина вон уже где, скрывается позади от нас. В эту экскурсию, спасибо руководству Национального парка Башкирия, я отправился в сопровождение инспекторов парка, для которых патрулирование акватории Юмагузинского водохранилища – работа, а не как для меня праздная, хотя и познавательная экскурсия. А вот уже понеслась вдоль берегов череда серых известковых скал. Юмагузинское водохранилище длинное, расположено в каньоне реки Белой, и что-то мне подсказывает, что сегодня я этих скал увижу много. Справка от проекта «Из Уфы на выходные». Начало строительства Юмагузинского водохранилища 1998 год. Начало заполнения 2004 год. Высота плотины 63,5 метра, длина 605 метров. Средняя глубина водохранилища 26 метров. Протяженность несколько десятков километров. Строительство водохранилища вызвало неоднозначную реакцию общественности и экологов. Вообще-то сейчас уже мало кто помнит, но все начиналось со строительства Иштугановского водохранилища, которое планировалось расположить ниже по течению на равнине. Если бы стройка реализовалась, то Иштугановское водохранилище получилось бы в 3 раза больше по площади, но гораздо мельче. От былой стройки осталась дамба и вот этот циклопический обводной канал, по которому планировалось пустить Белую на время постройки плотины. В наши дни этот канал используется не по назначению, и некоторые молодые люди норовят сигануть туда то от неразделенной любви, то еще от каких проблем. Что ни говори, легенды на пустом месте не рождаются. На Белой многие скалы, они в башкирской интерпретации называются таш, то есть камень, имеют название с прилагающейся историей. И первым на нашем пути встает Митрошкин камень. С ним связана легенда о Митрошке, по вине которого на этот камень налетела и разбилась барка, перевозившая железо белорецких заводов. По легенде, Митрошку того здесь и запороли батагами. Где-то рядом с Митрошкиным камнем скрылся под водой и знаменитый водопад-невидимка. И это лишний раз говорит, какие глубины в нижней части Юмагузинского водохранилища. А вот еще одна скала – Азанташ. И ее история тоже связана с железными караванами, что почти 2 века шли по Белой в большую воду. Самое время подняться наверх и оглядеться. Совершать экскурсию по Юмагузинскому водохранилищу и не подняться на одну из замечательных береговых скал было бы крайне неправильным. В данный момент я нахожусь на скале Азанташ. Азан, насколько я знаю, хотя я могу ошибаться, это напутствие, которое мусульман дает мулла. По легенде, когда по Белой шли железные караваны с белорецким железом, здесь на Азанташе сидел мулла и читал напутствие. Схожая история есть на Симских заводах, где имеется отводной гребень на реке Сим. Там только православный батюшка читал отводную молитву, чтобы барки с железом не разбились о скалу. Все-таки история Башкирии во многом история горных заводов. Если знать разные уголки до закоулки Юмагузинского водохранилища, то можно многое увидеть и узнать. Благодаря моим проводникам, Альберту и Камилю, от меня, буду так думать во всяком случае, ничего не ускользнуло. Это ручей Клементий, или Клементей, в башкирской интерпретации. Все говорит о том, что гидроним связан с именем человека. То ли землей владел некий Клементий, то ли мельницей. Ручей очень живописен и на протяжении нескольких сот метров падает каскадом небольших водопадов. Вода прозрачная, чистая, хотя и не холодная. Видимо, истоки ручья находятся далеко отсюда. Есть на Юмагузинском водохранилище и свои острова, вернее, один остров, который не ушел под воду. Он прямо перед вами. Это место называется урочище Сакаска. Когда-то здесь стоял хутор Сакаска, который благополучно ушел под воду.
Отсюда до самой большой на Южном Урале пещеры пропасти Кутук-Сумган всего несколько километров, и посредством катера спелеологи забрасываются в пещеру как раз через Акаску. С одной стороны, от Юмагузина вред спелеологии, поскольку оказалась затопленная часть Сумганской пещеры. Ушло под водой Голубое озеро, Кук-Куль. Но с другой, сильно сократилось время заброски в Кутукское урочище. Раньше нужно было идти пешком со стороны Нугуша, и дорога занимала целый день. Неожиданно откуда-то из-за горы выползла грозовая туча и пролилась дождем. Это урочище Акавас, устье одноименной реки. Здесь находится еще один водопад. Его так и называют Акавасский. По крутому склону среди изумрудной зелени мха и травы течет ручей. Очень живописное зрелище, я вам скажу. Впрочем, вы, наверное, и так все видите. Снова замелькала, побежала стена разнообразных скал по берегам. Здесь нет ни одной повторяющей друг друга скалы. Каждая на особицу. Юмагузинское водохранилище еще очень недооценено в туристическом плане, но с каждым годом здесь появляется все больше и больше катеров, а по берегам тут и там встречаются палаточные лагеря любителей поотшельничать. И это, будем говорить, прямая противоположность Нугурскому водохранилищу с массовым пляжным отдыхом и ночными дискотеками. Здесь пока еще тихо, и скорее всего так будет еще долгое время. Юмагузинское водохранилище — это не только скалы, но еще и пещеры. Пещера Театральная, одна из самых грандиозных пещер Южного Урала. Пещера Театральная. Пещера с грандиозным порталом, открывающимся в долину Белой. Мои спутники говорят, что сюда может заехать целый грузовик. Но мне кажется, что даже нечто большее. Во времена сплавного общесоюзного маршрута, который проходил по реке Белой, Театральная, естественно, была одним из обязательных пунктов для посещения туристами. В память о тех счастливых днях остались многочисленные наскальные надписи. Будем надеяться, что время все вылечит, и археологи будущего не будут ломать голову, какой культ исповедовали люди, написавшие здесь свои имена. А вот еще одна скала с именем. В былые времена, когда по Белой шла та или иная сплавляющаяся группа, инструктора обычно показывали на эту скалу и говорили: «Это мой Накташ, чертов палец. Если он упадет, то перегородит всю Белую». Слово «муйнак» в башкирском языке означает «собака с белой шеей». Собака-белошейка, то есть. По легенде, охотничья собака помогала загонять охотнику оленя и сорвалась с этой скалы. Охотник тот в честь собаки и назвал скалу Муйнакташ. Чертов палец, естественно, название более позднее. Его придумали все те же туристы, массово сплавляющиеся по Белой. А череда достопримечательностей просто-таки замелькала по берегам. И вот конечная точка сегодняшней нашей экскурсии по Юмагузинскому водохранилищу. Представляете, в былые времена, когда не было Юмагузинского водохранилища, какую природную галерею красот являла Белая всем сплавляющимся по ней. Теперь на Юмагузинском водохранилище все эти скалы, конечно, сохранились, разные, интересные, красивые. И одна из достопримечательностей — это скала вождей. Несколько десятков лет назад, в советские времена, семейная пара прямо с веревок нарисовала профили Ленина, Энгельса и Маркса. Я уже вам показывал на Нугурском водохранилище профиль дедушки Ленина. А здесь вот куда масштабнее все и в теплой компании, как мы привыкли их видеть в далеком СССР на плакатах. В общем, кусочек того, о чем пел старик сэр Макар. Back in USSR. 30 лет красуется картина на скале, но пройдут годы, и солнце, дожди, мороз сделают свою работу. И вслед за СССР канут в небытие профили иконостайла несуществующей страны. Ложимся на обратный курс и долго, пытаясь все запомнить и осматриваясь береговые скалы, поросшие лесом мохнатые горы и пенную дорожку, убегающую от нас. Не, ребят, что бы там ни говорили, а Юмагузинское водохранилище – самый красивый искусственный водоем на всем Южном Урале. Даже Павловка не сравнится. А впереди собирается новый дождь, очередная грозовая туча, что кругами ходит над Юмагузино, готова пролиться на нас. Вот так, дорогие друзья, часто бывает. Только нашел красивую смотровую площадку рядом с плотиной, чтобы сказать завершающую речь, и тут собрался дождь. Поэтому скажу быстро и кратко. Если вам вдруг надоела Павловка, то приезжайте сюда, на юг Башкирии, на Нугурское и Юмагузинское водохранилище. Увидимся через 2 недели на телеканале Вся Уфа. Пока!